да и не только сегодня, очень часто, особенно там, где бывает Лада Юдак Елены Черняевой, звучат стихи. И, между прочим, вот, Елена, можно вас сюда пригласить? На секунду, быстрее. Обычно, вот сейчас я адресую вопрос Елене. Как вы пришли к стихам? Как пишутся стихи? Ну, это как дышится, так и пишется. Короткий, какой вопрос, такой ответ. Огромное спасибо. Стихи приходят не случайно. Они как ветки на ветру, скрипели, ныли и качались, и просыпались поутру. И больно в сердце отзывались, они гитарной струной, они меня и вас касались, и пели страстно под луной. Идет по улице поэт, идет без видимых примет, торопится он или нет, или пишет на ходу сонет. Но кто ж подскажет нам ответ? А мысли, словно птицы, в родное гнездышко летят. Внимательно он смотрит в лица, и лица что-то говорят. В душе поэта отражение находит все, что видит он. Рождается стихотворение, когда поэт наш вдруг влюблен. Ну и, наверное, я последнее стихотворение. Да, вот хотелось еще одно про часы вам прочитать, поскольку Лена тоже затронула эту тему, довольно неплохую, но я, похоже, не увижу. Освещения мало, поэтому я закончу другим стихотворением. Жизнь ушла в пространство сновидений, удивительных мерцающих видений. В темном небе властвует луна, давит свет пленительный она, мир волшебный тишиной объят. Взрослые дети тихо спят, ночь, царица, смотрит в наши лица. В это время звери спят и птицы, в это время людям что-то снится. И сближаются порой видения, и сбываются порой видения, озаряя тайные мгновения. Ночью кто-то дремлет в тишине, так и жизнь проходит, как во сне, в беспокойстве, в муках, в удивлениях, в солнечных, сияющих мгновениях. Прошу прощения, да? Можно? Вот, будьте добры, скажите, пожалуйста, что для вас поэзия? Ну, это как-то... Можно после путешествий? Ну, можно. Возвратясь. Я хочу подарить этому нехорошему человеку. Почему нехорошему? Хороший вопрос. Потому что он 2 месяца не хотел прийти за своим портретом. Держите. Спасибо. Значит, второе стихотворение называется «Воспоминания о Париже». Ты слишком спешишь, ничей визитер, встречает Париж седым сакракер. За аркой крижи Елисейских полей карманы держи и ног не жалей. Крылатая Ника вне залов картин, без глава, без крика, но ты не один. Живой импрессион под дождем пережден, Эйфель вознесен и размыт под дождем. Готический мрак в стенах Нотр-Дам, месье непростак уводит мадам, и в сырости драм, и в радуге слез Шанели дурман, Шармана серьез. В кофейне мнится, он смотрит на меня так жутко, события, числа, лица. Гадать на кофейной гуще, как снится, самой себе снится. Время живет эмбрионом, в лодке маршрутки качается плавно, перевозимым все ахероном через лето туда и обратно, и снова туда и обратно. Спасибо.
наш любимый бухет. Но сейчас так как про шмак, стихотворение было татарской песни, но опять-таки поется в песне о любви. Но о чем еще можно писать? Конечно же, петь и писать можно только о любви. Зимний романс, тушка романс. Пошел